Всем привет! Вы на канале Джонька О. Вот такой у нас костер. Вот так он горит и горит. Все уже белое, все практически прогорело. Ну, короче, уже вот так вот. Завораживающее зрелище. Вот. Мы туда и бензин, и ветки, и не ветки, короче, там все. А вон там кучка, что-то не горит вообще. Прикольно, прикольно, прикольно. Еще мы его уменьшим. Вот, ну ладно. А вон там палка моя догорает. Вот это вот палка. Ну, короче, которая черная. Я думаю, она не попала туда, но она на самом деле попала. Поэтому она горит. И я, наверное, сейчас возьму и это заберу. Только не знаю как. Ну, может быть, в вилами. Вот ее из костра, короче, достал. Костер. А вот палка. Она еще дымится такая. Вот этот маленький кусочек тоже от нее. Вот палка, вот от нее кусочек. Палочка, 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 палочка. Дымись. Дым, я призываю дым. Ай, фу, дым на меня пошел. Дым, иди на меня. И ты тоже. Ну ладно. Пойдем на стульчик и будем дальше смотреть. Небо цвета неба и костер цвета костра. Ну ладно, может быть, это слишком долгое видео, поэтому всем пока. До свидания, до свидания, до свидания, до свидания. Пока. Вот потом еще вот такой вот факел зажег. Короче, палка, она просто горит от бензина. Ну, короче, он просто горит. Сверху, снизу. Потому что он только сверху горит, но сейчас оно разгорится. Потому что бензин прям пропитался в нее прям вообще хорошо. Наверное. Ну и просто свечка какая-нибудь там белая. Конечно, белая свечка. И все. Теперь всем пока.